Маша, проезжай, тебя прошу, пожалуйста. Пиздец. Красавец, черное авто, Аня ты в блестящем платье сером, И на плечах шикарное манто, И на плечах шикарное манто. Левый лагерь. Тормози, Албания, бля! Пизда, нахуй, легковой, ебать! Стой, остановись. Мына КамАЗ, ёб твою мать, дурак что ли КамАЗ? Ужас, масқара. Тоқтан да тоқтала өлді ғой, ойбу. Твою мать, ёб твою мать. Анаған көмек көрсету керек қой. Еще какой-то второй, что-то задал. Что-то забыл.
Опа. Мы заземлены? Мы заземлены! Ты козел, а! Сволочь, ответ. А что говорит? Ой, кошмар! Ой, пипец. А я видала, что он боком ехал. Ну, кошмар. Бывает же, а вот... Блин. Мамочки, я первый раз такой в глазах я вижу. Я видала, что он боком едет, его занесло. Пипец. Че водитель-то? Тут-то что? Тоже авария. Подушка, правда. Встанем, что ли? И там, наверное, тоже помер. Трудящиеся потребовали 8-часового рабочего дня. В Российской империи Первомай, как День международной солидарности, впервые отметили... Мать, ты что? Тут танки, мама дорогая. Я думаю, вы даете. Блядь, делать! Сука, блин, а. Гаи вызывай. Ёбаный.